З нагоди другої річниці інтернет-магазину Арсенал 911, 12 листопада 2016 року, в секторі динамічної стрільби ССК Практика відбулися змагання з практичної стрільби з рушниці. спасибо компании «Арсенал», что каждый год она придумывает такие хорошие, проводит такие хорошие соревнования. Надеюсь, что эту традицию сохранят и в будущем. Другий рік поспіль керівництво магазину «Арсенал 911» креативно підходить до святкування своего дня народження. Спільно з групою кращих організаторів стрілецьких заходів Арсенал-911 влаштував справжнє стрілецьке свято для спортсменів та прихильників практичної стрільби. Ми провели прекрасний день. Спасибо організаторам сайту 91.КОМУА. за то, что он устроил нам такой праздник в преддверии, когда уже скоро снежок укроет нашу землю. Мы получили этот чудесный матч, в котором получили массу впечатлений, ну и, конечно же, хорошие призы. Крім того, інтернет-магазин є активним партнером українського стрілецького руху та проводить постійну систематичну роботу по розвитку спорту і здорового способу життя в Україні. Арсенал 911 є виразним прикладом соціально відповідального бізнесу в Україні. Чудове стрілецьке свято сьогодні вийшло. Чудовий матч, гарно організований. Окремо велика подяка магазину Арсенал 911, який організував на честь свого дня народження цей матч. Стрілецька спільнота України вітає інтернет-магазин Арсенал 911 з днем народження, бажає стрімкого росту та висловлює подяку за вагомий внесок в розвиток нашого спорту. хотелось бы поблагодарить всех участников за то, что откликнулись на приглашение и приняли участие в сегодняшнем кубке Арсенал-911. Надеемся, что это будет ежегодно проходить. Три э, интересных приза от интернет-магазина Арсенал-911. Первое место это мультитул, второе место получит набор для чистки оружия и третье место большая банка CLP 340 грамм. Ура! Итак, первое место. Первое место Махомов Олег, поздравляем! Второе место. Поздравляем Хилько Руслан. И третье место. Загурная Ирина. Поздравляем нашу леди. Очередной раз поздравляем интернет-магазин 911 с днем рождения. Спасибо за такой подарок для всех. Мы все же рады видеть леди на наших матчах, а мы их благодарим за участие за то, что они стимулируют некоторых спортсменов мужского пола. Вот. Спасибо вам и нам. Нам хотелось бы вас наградить за стремление к победе. И первое место в индивидуальном зачете Поздравляем, Загурный Игорь Первое место, индивидуальный зачет Класс, стандарт, мануал кипелый Дмитрий Поздравляем Дмитрия с победой Поздравляем Мы поздравляем цыганок Ярослава, который на этом матче занял первое место в стандартном классе. Поздравляем всех с окончанием матча. Фото на память. Назвичайно дякую организаторам. Дуже динамичный и такой цикавый в матч. Витаю Арсенал 911, з днем народження. Дякую за чудові подарунки. Вітаю, бажаю успіхів, процвітання, багато клієнтів. Вітаємо переможців! сектор динамичной стрельбы. Мы предлагаем наивысший уровень организации соревнований.